Мы в основном охраняли позиции на горе Карашун, то есть мы охраняли артиллерию ту же самую на постах. Обстрелы были и были, ну, в основном минометные. Так же самое, к ночью к нам подползали и ну, автоматные обстрелы, с пулеметные были, но ночью не видно толком, то так же самое, они нас не видели, мы их. Во-первых, нам выдали вот такие бронежилеты такого плана. Ну, сейчас я покажу, как одену. Первое, что он очень неудобный, ну, липучки отпадают, на меня вообще трудно было подобрать. Второе, он второго класса, второй класс защиты, и дополнительно туда ставили вот такие вот пластины четвертого класса, то есть пластина довольно таки тяжелая, и через время просто напросто там неделя, ну, полторы, здесь полностью прорывалась и пластина падала на ноги. Так же самое здесь нету никакого смягчителя. То есть, если попадет, то ребрам будет очень, очень жестко. Этот бронежилет четвертого класса нам купили спонсоры. То есть, у каждого такой был бронежилет. Ну, почти у всех были такие бронежилеты. Он идет по качеству уже намного лучше. Его можно регулировать, хотя этот 52 размера, да, он на меня полностью подойдет. В отличие от того бронежилета, там нету дополнительных карманов и разгрузочных. Здесь помещались медикаменты, здесь помещалось 4 гранаты и 4 рожка от автомата. Плюс здесь идет какой-то смягчитель. Пластины проверяли, СВД с снайперским патроном не пробивало. Ну, российский пробьет, там качество пули лучше. Вот эта каска производства Германии была закуплена нашими, нами спонсорами. Но закуплена всего лишь одной трети наших людей. Э, она удобна тем, что, первое, она регулируется. Она идет с 55 по 58 размер головы. Ну, думаю, и 59 тоже поместится. Э, она очень хорошо сидит на голове и крепится... Так что ни при беге, ни при каком обстреле, то есть она не спадет. В то же время она довольно-таки неплохая. Всем остальным досталось советские каски. Ну, начиная с 46 года я видел каски. Качество касок, соответственно, ну и так же сама цена. Сейчас в интернете советская каска стоит 50 гривен, такая каска стоит 2500. 2200 это самое дешевое, что я нашел. От осколков спасает, пуля не та, не та каска не держит. Такой вот самый простенький, хороший германский бронежилет весом в 15 килограмм. Это мне выдали в черкасской самообороне, когда я уезжал. Преимущество первое. Он идет уже с паховой защитой, у остальных всех нет. То есть оно закрывает здесь хорошая довольно таки пластинка и пластина не металл, а керамика. В каждой карманчиков помещается два магазина. В этот я ложил три гранаты. Здесь дополнительно помещается 120 патронов и пару гранат. Поднимается. Вот застегивается. То есть можно застегнуть воротник и довольно-таки... Ну, от осколков защита точно есть. Также самое преимущество... Этого бронежилета здесь идет кевларовый пакет первого класса. Цена в интернете, что я нашел на вчерашний день, около 7 тысяч такой бронежилет. Она вроде бы ничего. Но в лесу она не маскирует, это только вечером маскирует. Второе, она полностью синтетика. Э, ночью в ней очень холодно. Э, днем, особенно на солнце, очень жарко. Плюс еще преимущество уже показывал, сейчас покажу еще раз. Я специально... Кусочек не пожалею. Загорается она моментально и она синтетика, и она очень хорошо плавится. Плюс ну, она прилипает к коже во время огня. Ну, в реальности в этой форме, то, что выдали, мы не ходили. Если постираешься на пару часов, пока другая форма высохнет, и все. Комплект таких наколенников сейчас порядка 500 гривен. Одевается довольно-таки легко. Для всех э -э ну, у нас почти у всех уже есть. Ну, и это именно уманчане покупали для уманского взвода. То есть он легко одевается в ту или в ту сторону. Потом просто-напросто здесь подтягивается. Как надо по ноге. И ничего, и закричай, да? Я просто гранатометчик, допустим, да, и мне вот позиция, вот, стрельба, вот. Если я mm -hmm. на какой-то камень или что-то шел, это смягчает. А ты да, даже мы со асфальта стреляли раз пять, выстрелишь, у тебя уже на следующий день ты на колено не, не сядешь. И так же само автоматчик, стрельба, вот. Стрельба с колена, так, или там прилечь или что еще. Э, на коленники, на локотники они очень помогают. 90% обеспечения, скажем, если не 95, это полностью люди. Это добровольцы, это родственники, это знакомые.